Салют, друзья! Выбрался на рыбалку. День просто замечательный. Вообще кайф. Водичка. Да, ветерок поддувает, но я думаю, что это не страшно. Вот. Сегодня, короче, будем пробовать ловить окуня. Будем пробовать ловить щуку. Может быть, попадется жерех, не знаю. Вот. Такие дела. Сегодня мы находимся в нашем излюбленном месте. Место находится рядом с рекой Окой. Это так называемые наши острова. Ну, потому что здесь вот разливается водичка. В том году здесь была прям такая кучка небольших островков. Вот поэтому и называем острова. В шортсах, которые у меня есть на канале, вы могли видеть, как здесь мы ловим рыбу, отпускаем. В общем, место классное. Одно из самых любимых мест. Вот с такой сегодня палочкой буду. Это Crazy Fish Orion. До 5 грамм. В росте 209 сантиметров. И, честно говоря, я эту палку очень-очень редко беру на рыбалке. По одной простой причине. Мне она кажется какой-то очень жидкой, хлипкой. И в целом, вообще, это моя первая нормальная микруха. Но я могу сказать, наверное, что я ее все-таки до конца не понял. По причине того, что я люблю такие более строгие удилища. Вот, например, у меня есть дубна, которая, в принципе, универсальная. Мне нравится с ней и кидать маленькие блесны, кидать маленькие воблера и джиговать разными грузами. Вот здесь же, в принципе, можно только, я думаю, джиговать. То есть именно это прям джиговая палочка. Поэтому сегодня попробую ее еще раз, в очередной раз попытаться раскрыть. Оснастка у меня сегодня будет Джек-Рик, 12 крючок. Начну с него. Вот. И 1,8 вольфрам. Обычно сейчас является фиолетовая танка. Вот такая вот. С нее и попробую. Сколько она? 1,3, наверное, дюйма. Блин, ветер такой задувает. Вообще кошмар. При таком ветре, конечно, рыбачить. Пацаны-то вообще вон туда вон ушли. Вон там встали. А я тут. Айо! Да? Вот парни говорят, что щука уже откусить успела. Может, имеет смысл даже сейчас поставить струну. Даже маленькую. Потому что как будто бы есть вероятность, что откусит. Поехали, первый заброс. Ой, как парусеет. Не надо боком. Как обычно, сейчас проверю активность окуня. Насколько он вообще активный. Вот вроде солнце, да? Вроде солнце и погода такая, что он вроде как кормится. Есть. Вот. Оп, слетел. Первый слетел. Засекся. Нормально. Надо было его подсечь. Но он так подсел, что я думал, что его даже без подсечки нормально вытащу.
Ох, какой удар был. Щука. И этот окунь. Обалдеть. Ничего себе. Вот это окунь. Вот это окуня сюда зашли. Сейчас, подожди. Ща. Вот такой вот кабан. Вот такой вот красавчик. Я не знаю, сколько в нем грамм. Ну, он прям такой. Ой, аккуратно, большой. Сюда же его и отпущу. Все, ушел. Ушел. Красиво. Начало хорошее. Как же задувает ветер, а? Даже сложно определить, когда приманка на дно упала. Оп, опять поклевка была какая. Оп, опять оторвался. Опять оторвался. Я, конечно, их подсекаю, но они такие очень бойкие и очень быстро норовят свалить. Ой, как ты подсел. Прям так это. Даже ты промахнулся, видимо, да, немножко? Ну, нет, зарод, все честно. Подсел уже, когда, можно сказать, выматывал. Все, беги. Ну, какой красавчик, а? Какой красавчик. У вас поклевка не подсаживается? Вот у меня тоже, который большой, был жесткой. Остальные все как-то так подсаживаются, что ну... Вот, и тоже тащит. Ой, нападение прям взял. Ну это маленький. Это прям маленький. Падение ударил. Я-то жду, пока они... Пока поклевка, ой, пока приманка на дно опустится. А окунь так не считают. Они, видать, все в толще. Опа, вот опять подсел. Да что такое? Мы с цветом я хорошо угадал. Как же задувает ветер. Еще, наверное, минут 5. И руки будут мерзнуть очень сильно. Ну, здесь да. Ну все мелкий. Мне надо большого. Вот как первый я поймал. Мне надо. Надо же.
Вот сейчас был удар. А, он добрал. Или не он? Оп, отвалился. Украли танту. У меня танту сперли. Да. Танту сперли. Придется снова насаживать. Так, видимо, вон там я нашел все-таки стаю. И клюют они там практически на каждом забросе. Да не практически на каждом забросе. Хочется, конечно, что-нибудь покрупней. Оп. Поклевка. Наверное, сбил. Нет, не сбил. Нет, не сбил. Здесь очень красиво, но очень. Шнуру, конечно, сложно определить повод дна. По кончику нужно. Хотя и так получается. Я, по крайней мере, сейчас по кончику вижу, когда приманка доходит до дна. А, кстати, чистенькая, это хорошо. Это хорошо. Пробую отвернуться от верха и сделать вертикальные подбросы. Нет, ничего нету. Да, вообще классно. Есть. А? Конечно, я всегда с флюром. Не-не-не, флюр. Не, если щука будет клевать, то да, я поставлю струну. Маленькую. У меня где-то была. Есть. Он хороший. Вот этот прям вообще достойный. Достой, не дергайся. Стой, не дергайся. Вот такой окуняка. Оп. Оп. Я почему здесь при подсечке вверх поднимаю палку? Потому что здесь вот есть кусты, и если боком выводить, то будет не очень хорошо. Уже есть некий печальный опыт обрыва, потому что здесь, вот в этой зоне, есть коряшки. И лучше выводить все-таки вверх. Ну, этот без подсечки подсел. Так, ладно, здесь можно развлекаться, я думаю, на такой мелкоте долго. Поэтому надо или точку поменять, поискать более крупного окуня, или кидать в другое место. И пока остаться здесь.
Без понятия. Что это за мелкота такая? Это микрожерих? Хм. Ну, как вариант. Не, ну это совсем смешно. Здесь стая. Здесь вот они все такие здесь стоят. Нет, светлый. Не перехлестнемся? М? Да, все на активную. Вообще даже ну, не уговаривал его. Единственное, только он не хочет на на вертикальную проводку брать. Он все на горизонтальную берет. Ну вот сейчас только что тоже подлетел на маленький. И берет он на паузе. То есть не на выбросе, на паузе. Спортивный размерчик. Прям глаза. И весь в каких-то этих, в пятнах. Эх ты. Оп, шнур слетел. Вот это прикол. Вот это прикол. Тут же шнурок взял и слетел. Вот такой вот малышок клюнул. Это жерех. Он небольшой, но даже не такой большой, но все равно очень приятный. Сейчас буду отпускать. Так, я надеюсь, что у меня сейчас перчатка не упадет, которую я зажал между ног. Вот тут клюет жерех. У меня клюнул. Жень, жерех? Вот. У Женька. Я не понял. Но правда маленький. Прям вот с перекатика. Оп, ушел. Ну, по идее, там, где маленький жерех стоит, большого быть не может. Но я и не уверен, что большого, какого-нибудь даже на 1,5 килограмм, мой 0,2 шнур спокойно выдержит. Я думаю, что будет нервяк еще тот. Хотя побороться бы, конечно, хотелось. В этом году я жереха поймал немного. В основном все были такие себе размеры. Да, из-за ветра, конечно, летит вообще недалеко. Вот там чайка сидела, и там был малек. И, видимо, за этим мальком он тоже выходил охотиться. И сюда пришел. Надо уже сейчас будет одевать. Опа! А, нет, отвалился. Короче, ситуация. Поклевка жереховая. Я подсекаю, он отваливается. У меня падает приманка и клюет окунь.
Опа. Вот такой вот бандит тут клюнул. Мелкий. Вот это кабанище! Ой-ой-ой! Вот это да! Да, хороший. Стоять. Это не прикормка. Колдун. Колдун, блин. Как-то надо его так освободить. Блин, вот такой вот хороший окунярчик. Сейчас я его сюда вот так вот, оп, и выпустил. Вообще отлично. Чё? По окуню удалось сегодня немножко угореть. И чуть-чуть жереха половили тоже на перекатиках. Руки дико мерзнут, перчатки не спасают. Видимо, сезон придется, наверное, на этом заканчивать. Хотя, конечно, не хотелось бы. Мне прислали уже смс-ку о том, что завтра будут заморозки. И, возможно, через буквально неделю-две уже встанет лед. Начало ноября уже будет. Сейчас конец октября. Может быть, будут видосы по зимней рыбалке, я не знаю. Может быть, еще получится выбраться со спиннингом. Хотя, конечно, хотелось бы. Может быть, придумаем, найдем какое-нибудь озеро и на этом озере порыбачим. Но на большой воде очень сложно рыбачить, потому что ветер, холодно, руки очень сильно замерзают, а скоро начнут обмерзать кольца. Хотя я шнур, думаю, обработаю, но не суть важно. Получается, увидимся на какой-нибудь из следующих рыбалок. Всем ни хвоста, ни чешуи.